«Синий трактор» представляет. Игра с тенью. Привет! Привет, друзья! Салют! А давайте вы будете от меня убегать, а я буду вас догонять и поливать водой! Еще чего! Это несправедливая игра! Только ты можешь нас поливать, так нечестно! Ничего нечестного здесь нет! Я думала, что в такую жару вам будет приятно охладиться водичкой! И будет весело! Не ссорьтесь по пустякам! Лучше посмотрите, какие от нас четкие и жирные тени. Жирные? Никаких жирных следов, трактор. Но это так иногда говорят, когда солнце яркое и небо ясное. Тени получаются черными-причерными. Интересно, а почему вообще тени получаются? Ну это же так просто, поливалка. Тень получается от солнца. Не только от солнца, грузовик. От лампочки тоже бывает тень. Встань к стене и загороди чем-нибудь свет от нее, и сразу увидишь тень. А от луны бывает тень? Конечно, бывает, но только если луна очень яркая. Ни разу не видел, потому что луна ночью, а ночью я сплю. Ой, смотрите, какая здесь смешная тень от горки! От качели еще смешнее! А если толкнешь качели, тень тоже будет качаться туда-сюда. Давай я толкну, а ты посмотри. Смешно, смешно! И моя тень тоже живая, смотрите! Я игру придумал! Давай мы с грузовиком будем гоняться за твоей тенью, и если кто первый заедет на нее, тот тогда будет убегать от всех. Классная игра, мне нравится. Давайте, но это для меня слишком просто. Убегай, поливалка! Не догонишь. Я быстрее. Я догоню. Опа. Я наступил, видите? Теперь я со своей тенью убегаю. Не догонишь! Нет! Я догоню! Не догонишь! Есть! Теперь вы за моей тенью давайте! Здорово придумал, грузовик! Сам спрятался и тень свою спрятал! Так нечестно! Мы так не договаривались! Ничего нечестного тут не вижу! Это военная хитрость. Ну, может, и не такая военная, но мне понравилось. Но долго свою тень ты не прячь, а то нам скучно станет. Эх, погнали! Вот это тень! Теперь я! О, давайте сделаем небольшой перерыв, а то жарко очень. Да... Не мешало бы охладиться. Что ты там вначале нам с водой предлагала? Ты же говорил, что это будет нечестно. Ну, нечестно, зато прохладно. Давай, я убегаю! От меня не убежишь! Приятно! А теперь меня, поливалка! Ну, надо же убегать! Это наступил небольшой перерыв, а то я что-то запыхался. Ну, если перерыв, то и я тоже не прочь охладиться. Да. Ой, смотрите, моя тень почти смылась. Ну ничего себе! И моя тоже наполовину смылась! Не переживайте, друзья! Тени совсем даже не смылись. Просто они стали короче, потому что солнышко забралось еще выше. Чувствуете? Оно светит сверху, в самые крыши наших кабин.
Да, я чувствую. Смотрите, и от горки тень совсем маленькая, и от качелей. О! То есть мы теперь не сможем бегать за тенями и наступать на них? Совсем скоро солнце из самой верхней точки начнет спускаться вниз, и наши тени начнут удлиняться. А долго ждать? Как только кончится перерыв, можно будет снова бегать. А когда он кончится? Ну как ты не понимаешь, грузовик? Он кончится, когда тени снова станут большими. Смешно сказала. Да, ну тогда я пойду покачаюсь. А я покатаюсь с горки. Похоже, нам не нужен никакой перерыв. Поеду к друзьям, тоже с горок покатаюсь. Всем пока! До новой встречи! И поиграйте с тенью! Это очень весело!